Здравствуйте. Меня зовут Эрван Кастель, 57 лет и в Донбасс февраля 15 года за работу, война и информация. Donc je suis arrivé ici en début février 2015. Эрван приехал сюда в начале февраля 2015 года. Et depuis février 2015, j'ai servi au niveau de l'armée, des milices de la République de Donetsk, à l'exception de 2017 où j'ai été pendant 8 mois, j'ai travaillé à Novorossiya Today. И, в принципе, весь этот период он работает под руководством Министерства внутренних дел, то есть как военный, исключая, что до 2000... En 2016, pendant 8 mois, j'ai travaillé à Novorossiya Today. Единственное, в 2016 году, в течение 6 месяцев, он работал как журналист Новороссия Today. А все остальное время он был военным. On va aborder un sujet délicat. Qu'il est difficile de rendre public, donc ce que je dis en privé, je ne peux pas le dire devant une caméra. В принципе, это немножко такая тема, которая, она не... Это такой тонкий лед, какая-то информация, которую он скажет, но... Quand j'ai intégré Piatnashka, j'ai pris la responsabilité d'être sniper sur le front. И когда Эрван приехал сюда, он пошел в отдел Пятнашки, да? И там роль, которую он принял, это была как бы снайпера. Et donc je suis connu de chaque côté du front pour être un sniper. И поэтому, по этой причине он известен как для обоих сторон фронта, что он снайпер. Donc c'est un travail qui aujourd'hui, dans le contexte de la République populaire de Donetsk, est très difficile de décrire. Pourquoi ? Parce que nous ne sommes pas une armée reconnue sur le plan international. Определить вот эту вот роль снайпера в настоящей ситуации и в ДНР не так легко, потому что ситуация такая, как есть, и армию не признают, но она миром не признана. Et donc si je donne certains détails du travail effectué, ma parole pourrait être utilisée par une justice internationale pour me condamner. И по этой причине некоторая информация, которую он может как бы сказать, она будет против него воспринята международным юридическим сообществом. Voilà, donc je peux décrire mon travail, mais sans mentionner les résultats. Да, то есть он может описать свою работу, но без описания результатов. Donc la ligne de front du Donbass est une ligne de front à la fois intéressante et décevante. Elle est intéressante parce que d'abord on est toujours au contact de l'ennemi, on est toujours... moi j'ai travaillé sur Promka, donc sur la zone du front d'Iazino-Vataya, et les positions ukrainiennes sont à moins de 200-300 mètres de nos positions. Donc on est vraiment dans le concret de la guerre. On peut entendre l'ennemi. Quand je suis arrivé ici, à part la première période que j'ai fait sur Ouglogorsk et Marinka, après j'ai été sur Dokuchaev, là les Ukrainiens étaient à 2 km. Donc on les voyait jamais. C'était une guerre qui ressemblait au désert des Tartares de Bouzati. Mais sur Promka, on est plus dans une guerre qui ressemble à la Première Guerre mondiale. Речь идет о том, что роль, которая здесь была, вот именно как бы военных, она, с одной стороны, она очень интересная, потому что находитесь
прямо в боевых действиях. То есть вот на территории Пронка там противник находится приблизительно в 200-300 метрах. То есть это живое, вы чувствуете опасность и противника совсем очень рядом. То есть это для военных интересно. Donc, c'est le royaume aujourd'hui, le front du Donbass, c'est surtout le royaume de l'artillerie et des snipers. И в настоящий момент фронт, военные действия в Донбассе – это артиллерия и снайперы. За это представляю. Donc le travail que j'ai voulu mettre en place tout seul, c'est un travail d'abord d'observation. И в основном работа, которую он хотел делать в первую очередь, это именно наблюдение. Donc je pense que beaucoup de gens, influencés peut-être par l'histoire des snipers soviétiques de la guerre, influencés par les films modernes, pensent que sniper c'est le gars qui tue toujours d'une balle dans la tête, à des distances phénoménales, l'ennemi et tous les jours. И самое главное, то есть правильно понять, что работа снайпера – это не то, как представление, которое создано там по фильмам или каким-нибудь там историям, да. То есть это никогда не работа, не выстрел обязательно в лоб и четко, и самое главное, с каких-то сумасшедших расстояний. En réalité, je pense, c'est difficile de donner un pourcentage, mais je pense que l'action de tirer dans la mission d'un sniper, ça représente peut-être 2-3% de son travail. И в работе снайпера вот именно момент нажатия на курок, это не больше 1-2%, да, от всей работы, которую он на самом деле делает. Donc le principal travail, c'est de connaître les positions ennemies dans les moindres détails. И как бы основное, вот то, что является основной работой снайпера, это знать, где находится противник, знать до мельчайших деталей. Donc de repérer où sont les tranchées d'accès, où sont les bunkers où les soldats dorment, où sont les positions où ils observent, où sont les chemins qui sont en cours de réalisation, c'est-à-dire les tranchées qui sont en train d'être construites ou les chemins qui permettent de rejoindre un secteur d'un autre secteur. Ça, c'est très important. Важно знать, где находятся окопы, где строятся окопы, где находятся противника, да? где они живут, отдыхают, где у них сложено как бы оружие, то есть собирание этой всей информации. Donc le renseignement est quand même la plus grande part de travail du sniper. Ensuite, le traitement de la cible. Donc effectivement, quand on est dans des distances très rapprochées comme sur le front de Yazinovataya à Promka, si quelqu'un vraiment observe, je dirais un minimum de 5, 6, 7 heures par jour les positions ukrainiennes, on voit les soldats, on les voit. On les a. Alors des fois c'est juste voilà, comme un pilote de course qui passerait entre deux bosses de tranchée ou devant une fenêtre de casemate. Donc on voit le mouvement, on repère. Donc là, il y a aussi un travail de savoir, d'estimer combien il y a de personnes, quand est-ce qu'ils font leur rotation, où sont les officiers, où sont les postes radio, parce que toutes les positions ne sont pas équipées de radio, parce que qui dit radio dit officier. Donc du coup, pour le sniper, c'est des objectifs prioritaires. Le travail du sniper, c'est, une fois qu'il a la cartographie de l'ennemi, c'est de localiser ses cibles prioritaires. То есть, вот когда у вас, вы как минимально в день 5-6 часов вы наблюдаете за противником, да, это правда, перед вами вы замечаете людей, да, это не значит, что они там медленно проходят, они могут там пробегать, промелькать где-то, то есть вы знаете. И в этот момент, обрабатывая всю информацию, то есть вы знаете, сколько людей, приблизительно, когда они производят свои ротации, благодаря тому, что у них есть радио или там другие методы связи,
вы понимаете, кто из них какой работой занимается, да, и этим самым вы определяете, кто у них как бы стратегически важен, ну, для вашей работы. Et après, éventuellement, on tire. On tire lorsqu'on a identifié et que les conditions sont réunies. On peut effectivement décider de tirer une cible, de tirer un objectif. Mais il faut savoir que moi, dans mon travail, je tire une munition et ensuite je quitte ma position. И в моменте, когда то есть, у вас определена цель, создались нужные условия, то есть, которые вы принимаете решение, да, что это тот объект, который вам надо как бы ликвидировать, вы нажимаете на курок. Лично работает так, Эруан работает так, что он стреляет один раз и покидает свою позицию. Donc, on n'est pas là le sniper n'est pas là pour faire des statistiques. И самое главное, работа снайпера это не для работы статистика. On est là pour faire un travail efficace. Donc, par exemple, je vais essayer de donner un exemple. Un jour, il y a eu un tir. Le soldat ukrainien a été blessé. Et il y a une équipe médicale qui est arrivée derrière pour l'évacuer. Главное, что работа снайпера, она вот именно имеет как бы качество, а не количество. И вот как пример, после того, как произошел такая, скажем так, ликвидация объекта, от противника пришли люди, которые эвакуировали этот объект, да. То есть это люди, которые оказывали ему помощь, и как бы Эруан, он этих людей, он их не трогал. Une autre fois, j'avais organisé un poste de tir très très proche, donc j'étais sorti de ma position, du bunker, et j'avais organisé un poste de tir très près d'une position ukrainienne. J'avais réussi, en passant sur plusieurs dachas détruites, j'avais réussi à organiser un poste d'observation et de tir, mais à peut-être 150 mètres d'une position ukrainienne, où je savais qu'il y avait des gradés, officiers, sous-officiers dans cette position, et que régulièrement il y avait des gens de Praï Sector qui venaient également. Plusieurs fois, je n'ai pas tiré sur des soldats ukrainiens. Pourquoi ? Parce que j'attendais le moment où il y avait d'abord une cible prioritaire. Parce que je savais qu'en tirant, je dévoilerais ma position et que je serais obligé d'abandonner cette position. Donc je ne voulais pas gâcher ma position juste pour un soldat. Cette position était c'était une belle position que j'avais réussi à organiser après plusieurs semaines à ramper, à creuser, à camoufler, etc. Donc je me suis dit, bon, si tu as préparé cette position, c'est pour du gros gibier, c'est pas pour le petit poisson, c'est pour un gros poisson. Donc voilà, donc ça c'était aussi des cas où le sniper, ce que je disais quand je dis qu'il n'est pas là pour faire des statistiques, il est là vraiment pour choisir la cible dont la mise hors de combat, là je parle pas de tuer forcément, hein, on peut blesser, on peut également faire quitter une position. Il y a plusieurs objectifs à obtenir lorsqu'on tire sur un ennemi. Tout le monde pense tuer d'une balle dans la tête. Je ne suis pas sûr que ça soit le meilleur résultat pour le sniper. Pourquoi ? Quand vous tuez un ennemi, il est mort, son corps est évacué, il y a une cérémonie, on met une médaille sur son cercueil, sa famille pleure, mais avant qu'elle ait séché ses larmes, le gars il est remplacé sur le front. C'est un ennemi en moins, mais sans plus. Si par contre on blesse un ennemi, si on le blesse grièvement, on va le mettre hors de combat, comme si on l'avait tué. Mais il va y avoir un traumatisme au niveau de l'unité, un traumatisme au niveau de sa famille, un traumatisme au niveau de son quartier, de son village ou de sa ville, parce que il continuera à montrer, en fait, je montre ton bras parce que c'est un peu le cas, il continuera à montrer la tragédie de la guerre. Donc, si on blesse quelqu'un, on le touche, on le met pas seulement hors de combat,
on aborde aussi la dimension psychologique de la guerre. Ой. И главное, вот, например, тоже как один из примеров было, что было определенное такое место, которое он готовил в течение нескольких недель. Это были разбитые дачи, которые в итоге находились приблизительно в 150 метрах от противника, то есть это было очень близко. И поскольку с этим местом он работал достаточно длительное время, то много раз от противника там находились люди противника, да, но видя обычных как бы солдат, да, было принято иронное решение, это не тот объект, который интересно, потому что еще раз для снайпера важно не количество, а качество. То есть поскольку он знал, что туда приходит этот правый сектор, то есть ждалась как бы более крупная рыба для того, чтобы нанести удар противника, потому что место потом снайпера, оно потом открыто, и его нельзя как бы использовать. И самое главное то, что работа снайпера, вот многие люди думают, что снайперы стреляют для того, чтобы убить. Он говорит, это не совсем так, потому что, например, если я возьму и произойдет выстрел, да, и человек умрет. Если он умрет, его эвакуируют, да, потеряется -1 человек в боевой вот этой части. Да, его семья как бы будет в горе, департамент, отдел тоже. Но через энное количество времени, что очень быстро на войне, его заменят другим, и война продолжится. Когда вы нанесете ему, как называется, покалечите рану, да, и эта рана будет, скажем так, не смертельная, а тяжелая, то есть, с одной стороны, вы берете с поля боя точно так же, как в момент смерти, но пока он будет болеть, здесь будет идти психологическая работа, то есть его семья будет постоянно переживать, они будут себя чувствовать, и они будут чувствовать, что война дает, не только как бы смерть, а постоянную вот эту продолжительную боль. То же самое будет действовать и на его отдел, то есть они будут постоянно думать, вот он пострадавший, постоянно его видеть, постоянно о нем думать и видеть последствия войны. То есть в итоге, если вы можете нанести как бы травму и сильную травму, это лучше и эффективнее для влияния на противника, чем просто смерть, потому что это в течение длительного времени идет психологическое как бы давление. Et en plus, il y a une autre dimension que j'ai oublié d'aborder, c'est qu'en blessant un ennemi, on va également impacter économiquement le pays. Parce qu'il y a tous les frais médicaux, on va mobiliser un hôpital, des médecins, des infirmières, et puis l'État va payer les soins, les opérations. Donc ça coûtera en plus beaucoup plus cher qu'un mort. Un mort, on l'enterre, on le met dans une boîte, terminée. Tandis qu'un blessé, après il y a la pension, il y a les soins, c'est très cher. Donc, и плюс, если взять даже экономическую сторону, то ранение, оно намного больше стоит, чем просто как бы смерть, да, то есть если это убитый, его, грубо говоря, зарыли, закопали, все, здесь финансовые средства закончились. Если человек получил ранение, его надо лечить, восстанавливать, потом ему что-то платить и так далее. То есть даже в экономическом плане вы принесете противнику больше вреда, нанеся ранение, чем смерть. Voilà, c'est pour ça qu'il faut sortir de la vision simpliste. Поэтому надо как бы отходить от упрощенного воспринятия снайперов, что это люди, которые вот стреляют в лоб и насмерть. Его сослуживцы рассказывали о том, что на него охотились, там была выделена специальная группа украинского спецназа, которая вот лично охотилась на него. Можно что-то об этом рассказать? Sans connaître, sans avouer mes résultats de tir, les Ukrainiens m'ont repéré. Il y a eu parce que je suis connu dans l'information, où je raconte un peu la vie sur le front, donc je n'ai pas caché le fait que je suis militaire et que je suis sniper. Donc les Ukrainiens, ils ont fait une relation entre les pertes subies et ma présence
sur le front au même moment. Et donc ils m'ont marqué comme étant un sniper à éliminer. Il fallait absolument que... Alors c'est une élimination bien sûr propagande, c'est-à-dire que ils mettent un nom sur un terroriste parce que voilà, on est considéré ici comme des terroristes et des criminels, donc là ça y est, Erwan Castells, c'est voilà, on peut mettre un nom sur un terroriste. Donc ça, il y a l'aspect propagande ukrainien. Après, je sais que la justice ukrainienne a engagé une procédure pour me condamner. Donc ça veut dire que je ne peux pas aujourd'hui, avec un gouvernement comme celui de M. Macron, je ne peux pas prendre le risque de rentrer en France. Parce que si je rentre en France, Macron va me mettre en prison, voire même me mettre dans un avion et m'expulser vers Kiev. Ça, c'est possible. Il ne faut pas oublier une chose, c'est qu'on a un Français, un civil, qui est un ami, qui s'appelle... Aïe, putain, excuse-moi. Donc... Merde. Тяжело уже. Да, да. Дело в том, что когда Эрван как бы приехал сюда, да, то есть невзирая на то, что официально, ну, как бы результаты их работы, вообще как любых военных, они нигде не публикуются, об этом не говорятся, ничего нет. В любом случае, он, с другой стороны, поскольку он работал как журналист, и у него есть блог и тому подобное, то есть не скрывающийся француз, который у нас находится в Донбассе, то украинские власти сложили некоторые карты и определили его, что он нежелательный как бы снайпер-объект для Украины, и да, дали ему это как бы титул террориста, потому что у них есть доказательства причастности к смерти, скажем так, некоторых как бы лиц. Из-за законодательной базы, которая сейчас существует, и президент, который сейчас есть во Франции, Макрон, он не может, ну, скажем так, есть риск, если он вернется домой во Францию, что его там как посадят в тюрьму, или же даже в таком, скажем так, худшем варианте посадят на самолет и привезут в Киев. Donc il y a le cas, pour donner un exemple de la politique française aujourd'hui et de la fourberie des dirigeants français. On a un Français civil, il est venu dans le Donbass 3 fois je crois, avec des délégations françaises, qui s'appelle Hubert Fayard. Hubert Fayard, il a fait une association en France qui est le centre de représentation de la République populaire de Donetsk en France. Да. Il a fait un centre. И как пример, вот он хочет сказать, Убер Фаяр — это француз, который создал во Франции центр как бы представления Донецкой Народной Республики во Франции. Он 3 раза был в Донецкой Народной Республике, при этом несколько раз повторяет о том, что это гражданский человек, гражданский. Il a passé 1 an en prison. Он просидел 1 год в тюрьме. Sans être jugé. Без того, что ему вынесли приговор. Он просто сидел. Parce que, tout simplement, la position politique qu'il avait et la position de liberté d'expression ne plaisait pas au gouvernement français qui est collaborateur, complice du gouvernement ukrainien. Donc ils l'ont tout simplement mis en prison. Et ils ont non seulement mis Hubert Fayard en prison, mais ils ont essayé même de salir son honneur, puisque ils l'ont accusé d'être proxénète, donc d'avoir fait de la proxénétisme, organisé de la prostitution. Puis la deuxième fois, ils l'ont accusé d'avoir violé des mineurs. Or, aucune de ces accusations n'a été prouvée, donc il a été relâché. À chaque fois, ils l'ont laissé croupir en prison, et puis après, ils ont dit bon bah c'est bon, maintenant vous pouvez y aller. C'est-à-dire que ce sont des calomnies et des atteintes aux libertés de l'individu. Ça, tout simplement parce qu'il a ouvert un centre de représentation. Imaginez, moi, sniper, pendant 6 ans, si je rentre en France. Si Hubert va en prison pour 1 an, moi je vais aller en prison minimum pour 10 ans. Donc
honnêtement, je ne peux pas prendre le risque aujourd'hui d'aller en France. И вот, скажем так, то есть все, что он сделал, да, он просто открыл представительство, то есть представительство без каких-либо, как гражданский человек, представительство Народной Республики во Франции. И в течение года, как повторяюсь, он сидел просто в тюрьме без предъявления каких-либо обвинений. Потом ему пытались пришить два обвинения в проституции там, и еще какие-то там нападения. Ну, то есть они все потом доказали, что нет, все их забрали, то есть там не было никаких доказательств, и в итоге его выпустили. И все это только из-за того, что то, что он говорил, не соответствовало и не нравилось политикам в тот как бы момент. То есть и Эрван, он говорит, и я, человек, которого меня называют снайпером в течение 6 лет на территории Донецкой Народной Республики, конечно, по возвращению во Францию, как минимум меня посадят, наверное, на 10 лет, и я не буду рисковать. Et ça, c'est le vrai visage de la France. Il y a le discours qui parle des droits de l'homme, de la démocratie, etc. Mais le vrai visage de la France, il est là. C'est-à-dire que la France, le président français, c'est comme le président ukrainien. Ils ne sont pas présidents, ce sont des gouverneurs de colonies américaines. И вот та ситуация, которая есть, это настоящее лицо как бы Франции, то есть это никакая не демократия, и в принципе президент Франции, он ничем не отличается от президента Украины, это просто управленцы, которые поставила Америка.